А в этом видео я вам покажу, как оцифровать видеокассеты через OBS или через стандартную программку, используя переходник EasyCap или карта видеозахвата EasyCap. Не переключайтесь. Привет всем, вы на канале KitaiQX, и у нас очередное видео на канале. Как меня многие просили, хочу сделать полный разбор вот этой штуки, как на нее записывать видео. Вы спрашивали, как на него писать, как оно, что оно, как его настроить. Много вопросов, конечно, вообще очень много. У меня такое видео было на канале где-то 7 лет назад. Как вы видите, устройство до сих пор работает. Ничего у него не поломалось. Сразу скажу, что можно подключить тюльпаны и подключить через S-Video. Такой вот коннектор. Это устройство для оцифровки видеокассет, видеокамер и вообще с любого оборудования, которое у нас имеет аналоговый выход. Вот моя старая Panasonic камера, очень древняя, и вот эта более современная, но у этой современной камеры тоже есть аналоговый выход. Тоже попробуем подключить и посмотрим, как оно выглядит. Ну, для начала давайте мы просто с вами установим приложение. Есть вот такой вот у нас образ, так скажем, да. Есть образ, запускаем его, он у нас эмулируется. Да, кстати, все делаем на Windows 11, забыл сказать. Специально на Windows 11, потому что есть вопрос, а работает ли оно на Windows 11? Да, оно работает. Инсталляция, устанавливаем программу, это я вам ускорю. После полной установки мы запускаем программу первый раз, и она у нас просит ключ. Ключ в названии файла. Можете тоже использовать, программка в описании под видео. Вводим полностью ключ, копируем, все 5 рамочек заполняем и все. Ну, можете отсюда переписать ключ, как хотите. Вот. После установки запускается программа, просит подключить девайс. Вот у нас, короче, окошечко мое, в котором вы все видите, будет тут снизу справа. Я буду показывать, что я подключаю, и буду показывать, как я все настраиваю. Как вы видите, у меня уже тут есть ярлычок OBS и ярлычок этой программки, который мы будем тестить, то есть родной. Кстати, в OBS вы не сможете записывать, если не стоит родная программа, потому что по ходу ставятся дрова. Что нам еще понадобится? Естественно, кабеля тюльпаны. Вот такой кабель нам понадобится. Это для более современных камер, если вам надо. Ну, блин, современные камеры идут с флешками. Я не знаю, зачем вообще эта фигня. Поэтому давайте будем подключать старую камеру, у которой видеокассета. У которой стоит у меня камера вот с такой вот видеокассетой. Это 16-миллиметровка, стандарт видеоплееров. То есть можно и видеоплеер подключить, и видеокамеру. В предыдущем видео мы подключали видеоплеер. В этом видео мы будем подключать видеокамеру. Вот так вот по цветам соединяем. Так как у меня камера имеет только 2 выхода, то есть видео и звук одноканальный моно, мне нет смысла от 3 штекеров. Но я их все равно подключу, пусть будут. Если у вас в камере 3 выхода, можете подключать 3 выхода. Желтый в желтый, белый в белый. Тут все подключили и вставляем в USB хаб. Вставляем USB хаб, устройство подключается и запускаем стандартную программку. И включаем камеру. Вот, есть небольшие помехи. Давайте вот сюда переместим. Вот стандартная программка. Что мы делаем изначально? Заходим в настройки. Вот тут вот выбираем девайс. OEM девайс нам надо. Вот. Выбираем вот тут вот в настройках обязательно або PAL-B, або PAL-G. Но ще буває PAL-D. Ну, в мене хорошо работает на PAL-B. Палсиком B. Также это можно выбрать вот тут. Далее я вам покажу, как оно выглядит, если мы не выбираем эту штуку, но пока по настройкам программы. Тут вы можете добавить яркость, убрать контрастность, может у вас там какие-то засветы на видео или что-нибудь еще. Ну, девайс уже работает, смотрите. Картинка уже идет, картинка идет со звуком, как вы видите. То есть проблем никаких.
Потом у нас что есть? Есть вот такие вот настройки записей. Тут MPEG 2. Максимальное разрешение 720 на 576 точек, потому что палсиком старые видеокамеры пишут только в таком разрешении. И 25 кадров. Тут можете выставить битрейт 10 тысяч максимальный, какой можно выбрать. Другие форматы нет смысла выставлять, потому что падает сразу, например, вот в MPEG 1 нельзя выставить больше, чем 352. Если вы хотите пользоваться стандартной программой, выставляем MPEG 2 720-576, качество максимальное, вот тут тоже максимальное и 25 кадров. Все, больше вам никаких настроек в принципе не надо. Если камера не запустилась с первого раза, вот вы подключили все, да, и картинка почему-то не появляется, показывает, что девайс отсутствует, перезагружаем программу. Перезагрузили. Все работает, как вы видите. Чтобы нажать запись, нажимаем вот эту кнопку, допустим. Вот у нас идет. Мы нажимаем, пошла запись. Никаких проблем в этом нет. Стандартная программа работает, настройки у нее простые. Если у вас какие-то проблемы с качеством, ну потом стоп нажали, вот файлик у вас появился, файлик сохраняется вот по этому пути. В данном случае я его поменял. Вот, если у вас будет вот тут стоять что-то другое, то картинка будет отличаться, как вы видите. Будет помехи, короче, если стандарты не совпадают, там D-стандарт и B-стандарт, они более такие распространенные. По программке мы вроде как разобрались, тут ничего такого сложного. Тут и настроек толком и нету. Выбираете видеостандарт, выбираете девайс, тут можете подкрутить яркость, контраст и формат записи. И тут сразу вам пишет, сколько будет занимать час видео и место, куда вы хотите сохранить. Тут остальными настройками я даже не разбирался, если честно. Не знаю, зачем оно. Тут скрин можно сделать. Блин, ну оно мне не надо, не знаю. Я этим не пользовался. И в предыдущем видео я тоже, в принципе, про это особо и не рассказывал. Закрываем эту штуку. И далее я вам покажу, как эта видеокамера будет писать на OBS. Но OBS нам надо настроить. Запускаем OBS. У вас такого окна не будет, у меня будет, потому что оно спрашивает, запустить ли вторую копию, потому что, как вы видите, вот у меня на видео одна пишет сейчас экран. Создаем сцену. Вот чистая сцена у нас есть. Тут нет источников, пока нам источники не нужны. Что нам надо сделать? Мы идем в настройки. Обязательно идем в настройки. Идем в настройки видео. Вот тут мы вручную прописываем 720 на 576. Дальше что мы делаем? Вот эту выбираем такую самую. Вот тут выбираем або 50 кадров, або 25. Ну, я ставлю 50. В принципе, в 2 раза больше кадров не помешает. Но никакое другое, потому что может быть рассинхрон. Ну, конечно, если у вас камера пишет 25 кадров, потому что есть камеры, которые пишут 24 кадра, тогда вам надо 24 или 48. Применяем эти настроечки. Дальше вывод. Вывод себе ставите, какой вам нравится. В принципе, тут можете просто поставить простой, выбрать высокое качество, средний размер файла и больше ничего не клясать. И сохранить это все дело. Вот у нас стал такой квадратик, как вы видите. Далее что мы делаем? Далее мы добавляем источник, устройство захвата видео. Окей. Что нам тут надо выбрать? Нам надо выбрать наш OEM девайс. Окей. Вот наш OEM девайс. Сейчас выключу пока звук. Вот. Пошла картинка, как видите, она даже чуть-чуть сюда не влазит. Но мы можем вот так немножко растянуть, как нам нравится, чтобы вот эти черные границы пропали. И все, пошло воспроизведение. Также идет звук. Как вы видите, звук мы не слышим. Почему мы звук не слышим? Надо нажать вот эти шестеренки. И вот тут вот устройство захвата видео 2 сделать прослушивание. Все, звук пошел. Как мы видим, звук у нас только в моноканале. Второй канал у нас вообще не пишет. Что мы делаем? Мы сделаем вот тут галочку. Ставим галочку, все, пошла запись в 2 канала. Если у вас камера или видеомагнитофон выдает стерео, вам эту галочку ставить не надо. Что мы можем еще добавить? Мы можем вот тут зайти в фильтры. Первое.
Ну, так как это видеокассеты, нам понадобится в любом случае шумоподавление. Если у вас слабый компьютер, ставим вот это верхнее и вручную ставим где-то около 20, чтобы оно сильно не резало. Если у вас хороший компьютер, ставим большое потребление ЦП и не паримся. Ну, пусть стоит так. И можете поставить еще ограничитель. Ограничитель где-то до 5,5, чтобы, короче, звук был более нормальный. Еще можно поставить компрессор, но это, так сказать, на любителя. Кому надо, кому не надо. Самое главное, что я еще не сказал. Вот у вас есть вот это устройство видеозахвата. Заходим в свойства. Настройки видео. Вот тут мы тоже должны выбрать обязательно палсиком B, потому что тут может стоять тоже какая-то билиберда, типа вот такой вот. И у вас будет вот такой вот непонятно что. Палсиком B или палсиком D. Это сохраняем. Еще, когда вы добавляете, у вас получается вот такое вот раздвоение, как вы видите, я не знаю. На границах экрана, короче, на границах объектов идут такие полосочки. Это вам, если у вас такое появляется, надо скрутить четкость на минимум. OBS добавляет сама четкость и идут вот эти раздвоения. И применяем. В данном случае вот такие у меня настройки, чтобы картинка была хорошая. Если у вас что-то не так, то можете поиграться в принципе и настроить как вам надо. После этих настроек мы нажимаем начать запись. Все, у нас пошла запись. Вот у нас идет время, пошло время, идет запись, идет звук, все пишется и проблем никаких. Ну, то, что у меня тут микрофон прыгает, он сейчас выключенный, потому что у меня вторая OBS-ка пишется, понятно. Также мы можем остановить воспроизведение. Так, вроде бы я все рассказал такое вот, что можно в принципе рассказать по записи на OBS. Так же само вы можете подключить к этой штуке видеокамеру обычную, более современную. Вот, подключаем. Тут только у меня странная распиновка кабеля. Тут у меня белый с желтым почему-то поменяли местами. Мы сейчас это тоже сделаем. У вас должно быть нормально. Как вы видите, подключается. Картинка идет. Кабель у меня галимый. Записываю вам уже 19 минут. Короче, тоже камера работает. Кабель у меня очень плохой, как вы видите, помехи, поэтому не обращайте внимания. Но оно тоже работает. То есть современную камеру можно также само подключить. Ну, самое главное, что вам надо, это когда добавили захват устройства, зайти в свойства и выбрать вот тут видеостандарт. Видеостандарт, и вот тут поиграться с четкостью, если будут какие-то, так сказать, неровности в видео. Ну и настройки видео вот тут вот обязательно меняем для записи, потому что тоже будет нехорошо. Вот такое вот сегодня видео. И давайте я вам еще покажу. Вот, что мы записали с вами стандартным плеером. Вот, что мы записали стандартным плеером. И вот, что мы записали OBS-кой. Как вы видите, OBS-ка чуть-чуть лучше пишет, чем стандартный, который идет у нас с устройством. Ну, как-то так. Надеюсь, все рассказал, надеюсь, все показал. OBS-ка, настройка, вот тут у нас 3 точечки, свойства фильтра, расширенные свойства звука, это вот эти шестеренки. Надеюсь, я тут ничего не пропустил. Если что, пишите комментарии, на все буду отвечать. Ну а вы были на канале Kitec UX, подписываемся на канал, ставим лайки, не забываем за спонсорство. До новых встреч!